Всем привет! С вами Ксюша И Юля. Сегодняшнее видео я снимаю совместно с Юситян. Сегодня мы снимаем тег «Кто из вас?». Это вопрос, кто из вас больше читает? Я вообще не читаю. Как будто я читаю. Ну, вот так, мы обе не читаем. Кто из нас больше путешествует? Кто из нас больше сидит дома? Юля. Кто из нас больше любит ходить в школу? Короче, не знаю. Кто из нас больше любит животных? Из нас больше любит растения. Не умею. Я их ненавижу. Кто из нас больше любит спорт? Кто из нас больше любит кофе? Ты любишь его очень сильно? Ну, я его люблю, но не так сильно, наверное. Кто из нас больше любит чай? Кто из нас больше любит фастфуд? Юля. Кто из нас умнее? Да. Нет, ну если считать по оценкам, то как бы я. А если считать по жизни, то это она. И последний вопрос на сегодня. Кто из нас лучше поет? Давайте проверим. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Мы не умеем петь обе. Вот так. И вот и все. Наше видео подходит к концу. Мы надеемся, что вам оно понравилось. Если это так, то Поставьте лайк, подпишитесь на ее канал, группу. И это было все. Всем пока! мои ноги, они затекли. Там больше. Отстань!